Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Я чистокровный татарин. Вырос с навязанной формулой «татарин значит мусульманин». Но в ее значение этой формулы не углублялся, потому что верил в школьную дарвинскую теорию атеистическую. Но принял ее за правду. Меня зовут Алия. Я из города Ишимбай, Республики Башкортостан. Родилась я в мусульманской семье, многодетной, нас 6. Будучи мусульманкой, я еще задавалась вопросом, как выглядит наш Господь, есть ли Он на самом деле, кто управляет этим миром и тому подобное. Жизнь как-то шла своим чередом, и так получилось, что в юности я переехала в другой город, училась, там осталась жить. Дорогие братья и сестры, хочу вам рассказать, как я принял христианство, не просто христианство, но и стал священнослужителем, как мальчик из аула, который родился, воспитывался в мусульманской среде, принимает христианство. Конечно, это выбор каждого человека. Каждый человек волен избирать для себя то, что требует его сердца. Приветствую всех. Меня зовут Резида. По национальности я татарка. Родилась и выросла в семье, где мои домашние причисляют себя к мусульманам. Так, по сути, они особо не практиковали, конечно. В основном у меня была нянейка очень верующая. Это мама моего папы. По пятницам она ходила в мечеть. Очень часто можно было услышать от нее о Боге, об исламе. Она научила меня некоторым молитвам и частенько просила меня говорить, что я мусульманка. Могла дать конфетку и просить, чтобы я называла себя мусульманкой. Позже я узнала то, что у меня со стороны мамы есть родственник, который учился в медресе. Мама говорит, что он был очень набожный и старался придерживаться веры ислама очень тщательно. Но я его при жизни не застала. Но так, по сути, мои родственники люди светские и вспоминают о мусульманских обрядах только когда вот нужно дать ребенку имя, если кто-то женится, или нужно похоронить кого-то из родственников. Звать меня Ульфат, фамилия моя Хамитов, я 1963 года рождения. Я родился в деревне Новокарамалы, в Башкирии. Это прям рядом с городом Стальтамаком. Я родился здесь, прожил 3 годика, может быть, 4, и родители увезли в Узбекистан, когда было в 67 году, в 1967 году, там было землетрясение. Они поехали туда на всесоюзную стройку поднимать этот Узбекистан, этот край и Ташкент. Действительно,
Ташкент – это город хлебный тогда был, привлекательный для жизни и для комфорта. Там родители мои остались, я там вырос. Сказать, что ислам там прям так развивался, что ли, или христианство, и все эти религии были, но они жили очень тихо, потому что страна была безбожная, и поэтому люди, если веровали, а они веровали, и они были всегда, есть и будут, только очень тихо. Например, в церкви, если где-то служба была, не в церкви, а в домах даже, скажем, они прям закрывали окна, все, если лампады, все, что там, благовоние, все, что было, после службы они быстро все открывали окна, чтобы запах не был, вдруг, если зайдут полиция, ну, не полиция, это была милиция, и, в общем, это было очень и очень строго. Мусульмане-узбеки тоже не сказать, что прям они были такие прям открытыми, все мы были тогда скрытыми. Здравствуйте, меня зовут Лилия, я христианка, я православная татарка. Когда я была маленькая, я всегда верила, что есть на небе кто-то, кто управляет нашей жизнью, нашей вселенной. Я говорила маме, что есть Бог. Исамисис, меня зовут Диана, мне 22 года. Хотела бы поделиться своей историей воцерковления. Мой отец крещеный, и я была крещена в раннем возрасте. Моя мать и вся ее родня практически мусульмане, но строго глубоко религиозных у нас людей нет в родне. Я начала свой путь ко Христу, как я уже сказала, в детстве, но это было скорее чем-то добровольно-принудительным. Меня просто отец водил по воскресеньям в храм, и какого-то осознанного желания все равно туда ходить у меня не было. Но я уже понимала, что христианство — это единственный путь. Хотя из-за того, что до 18 лет я жила в поселке с преимущественно мусульманским населением татарским, и постоянно, по большей части, я проводила время со своей матерью, с ее родней, с ее семьей. Мы собирались с родственниками в деревне, тоже татарской. Постоянно такая исламская атмосфера меня окружала. И, может быть, в какие-то моменты и были очарования исламом, но только потому, что это было что-то, что я видела ежедневно, я так думаю. Я никогда не думала стать мусульманкой. Меня зовут Надия, в крещении Надежда. Я православная татарка. Раньше мы были все советскими людьми, мои родители были советскими людьми. Я помню, как дедушка в детстве что-то говорил по-татарски. Ну, мы все были крещеные, были такие традиции у нас обычные. Бабушка была крещеная, меня крестили также в детстве. Прабабушка была крещеная. У всех были православные имена. Мы знали, что мы татары, но как-то не придавали этому особого значения. Татары, крещенные. И ходили в храм только по праздникам. Ну, на Пасху ели куличи, на Рождество друг друга поздравляли. Здравствуйте, Исянмисис. Я православная татарка, родилась в Башкирии, к вере пришла осознанно, через поиски, разочарование в своей вере. С детства верила в Бога, можно сказать, любила Его, всегда задумывалась о смысле жизни. И меня беспокоил очень вопрос, что нас ждет после смерти. Я помню, что в детстве у меня созрело такое решение, что я хочу жить так, как хочет Бог. И это стало основной целью моей жизни, узнать, что от нас ждет Бог. Всем здравствуйте, меня зовут Динара, я крещенная под именем Анна. Родилась я в Москве, коренная москвичка, но мама и папа у меня коренные татары. Мама коренная москвичка, она из Москвы, папа нижегородский татарин. Нижегородскую область мы называем нас горьківськими татары. Деревня находится в Старом Учелей. Все детство нас папа возил в Старом Учелей, и мы отдыхали прямо с мая по сентябрь в деревне. Бабушка у меня сама верующая, она всегда читала Коран по приезду и отъезду, если мы уезжаем в Москву или из Москвы. Она высаживала нас вокруг себя, открывала Коран, читала на нас намаз. Это традиция обязательно, на детей нужно читать намаз. И благословляла нас, чтобы мы с Аллахом были на все лето. Ну, не на все лето, а на все оставшийся там учебный год. А когда приезжали из Москвы, тоже нам читала молитву, чтобы все плохое от нас отошло. Здравствуйте, меня зовут Дина.
Нежемеддинова, татарка по происхождению. Господь до крещения вел нас с папой таким образом, что за 12 лет, где-то в 2003 году, с нами произошло удивительное событие, точнее, очень почти невероятное. Первый день папа в метро нашел православный крест и тут же отдал его в церковную лавку. Вот. На следующий день еду, я нахожу православный крест, вот такой большой серебряный, тоже в щели асфальта, 2 дня подряд. Папа в один день, я в другой день, на следующий. И то есть так-то вот в жизни, за всю жизнь не встретишь. А тут именно, что 2 дня подряд он и я. И он спросил у знакомого батюшки, что это значит. Он говорит, креститься будем. Еще 12 лет для этого понадобилось, чтобы все-таки прошли таким путем до крещения. Так случилось, что когда я была в 2003 году, когда мне было 25-28 лет, я поехала в Москву, где в Третьяковской галерее увидела картину художника Иванова «Явление Христа народу». Мне так понравилась эта картина. Там Иисус так завороженно на меня смотрел, я 30 минут не могла отойти от этой картины. И с тех пор я начала изучать эту личность. Думала, кто же это за человек? А потом, когда я заказала Библию по интернету, я прочитала и поняла, что Иисус, это тот, он сказал, что есть путь, истинная жизнь. И путь к Отцу Небесному лежит только через меня. Эти слова очень сильно зашли в меня. Еще мне понравилось то, что он сказал. Я хлеб жизни, вкусивший меня насытится. Мне очень нравится Библия. Там я получила очень много духовных законов, очень много мудрости. Все эти 10 заповедей, которые там, мне очень нравятся. К православию я пришла, наверное, как большинство людей. Я задавалась вопросами насущными, в чем смысл жизни, для чего я, кто я, каково мое предназначение, почему все происходит так, а не иначе. Всегда чувствовала, что есть нечто светлое, справедливое, хорошее, чистое. Испытывала к этому тягу. Читала всевозможную литературу, в основном, конечно, эзотерическую, но нигде не находила удовлетворения. Брала одну книгу, читала, пыталась приспособить это на практике, но получалось не очень. Испытав разочарование в очередном учении, переходила к другому. После школы учился 1 год у художницы, которая мне всю эту дарвинскую теорию опровергла, научила истине, про Бога все рассказала, объяснила, что другие религии ошибочны, что не может быть 2 правд. Сейчас не сомневаюсь, что ею Святой Дух руководил. В то время я об этом еще не думал, конечно. Тогда я вообще забыл про это, поэтому все ее учения положил в архив и лет 10 не вспоминал. Я все больше искала ответы на вопросы, как, что, зачем, почему. Я искала в разных эзотерических течениях, в разных индийских, где объяснено, в разных славянских течениях. И все было интересно, но не было какого-то отклика души. А мы, молодые того времени, я вообще не понимал, я был такой же безбожник, как меня воспитала моя страна. Да? Стал я искать и углубляться в Бога, уже чуть постарше, где-то с 25 начал, а где-то уже ближе к 30. Там я начал уже знакомиться и с мусульманцем, и с христианцем, и с Харе Кришной, и буддистами. В общем, я был на пути, к кому хотел бы я примкнуться. Молитв, хоть я, как говорю уже, я жил в Узбекистане, молитв я не знал, и все молились скрытно, тихо. Поэтому, если взять в процентном соотношении, из 100% 90% жили безбожно. 10 скрывались. И поэтому это привело меня к поискам, где я изучала сначала свою религию, так как и думала, что вот я раз татарка, значит, я мусульманка, но в ней разочаровалась. Но мой главный вопрос, что нас ждет, когда я узнала, что мужчин ждет огромное количество гури, это вечные девственницы, что женщины очень мало кто попадает в рай, и они тоже будут ублажать мужчин. И, в общем, меня такой рай не устраивало. Также не устраивало и многоженство, но я все равно хотела поглубже изучить, пыталась поступить в медресе, но мулла мне поставил условие, что я должна одеться в
соответствующе выглядеть. Я должна по-мусульмански закрыть все тело, волосы полностью закрыты, быть в платке. И это стало препятствием. Я была не готова к этому. Я поняла, что не должна моя национальность определять мое вероисповедание. И тогда я начала изучать другие религии, буддизм, индуизм, там разных философов читать, и Блаватский, Рерихи, мистицизм, разными духовными практиками занималась. Но потом поняла, что все религии друг другу противоречат, а я верила, что Бог один. Если Бог один, то должна быть одна правда, одно учение. Осознанно ко Христу я пришла уже где-то к 20 годам, уже в Москве, когда я переехала из своего родного города Челябинска. Это было тяжелое время. Первые годы в Москве для меня были тяжелыми, поскольку на меня свалилось одиночество, большое количество проблем, каких-то новых впечатлений, не самых позитивных. И я не могла с ними самостоятельно справиться. Я надеялась только на себя, но никогда не на Бога. Мой путь к вере был очень сложным. Однажды заболела моя дочка, и никто не мог ее вылечить. Мне предложили поехать к святому. Я поехала в Самарскую область, село Красные Ключи. Святой был Петр Чегринский. Я там усиленно молилась, очень сильно. Хотела, чтобы моя дочка выздоровела. И случилось чудо. Моя дочка исцелилась, и больше эта болезнь никогда к ней не пришла. Слава Богу. И тем самым моя вера вот так вот укреплялась. Моя вера сильно укрепилась после того случая. Случилось так, что я училась в гимназии с иностранным уклоном и готовилась поступать на инфак. Мне было лет 16, и у кого комплекс отличника, тот меня поймет. У меня все годы была 5 по английскому. В последнюю четверть последнего учебного года школьного преподавательница по английскому решает ввести какую-то специальную бальную систему, которую я не уловила. Я просто не поняла, в чем суть. Так получилось. К тому же в классе произошла трагедия, умер мой одноклассник. Многие были расстроены этим, естественно. И я тоже, можно сказать, наверное, одно из первых таких близких столкновений со смертью, вот так, чтобы совсем рядом. В общем, все как-то наложилось, и все эти переживания. И последнюю четверть последнего учебного года после всех 5 я получаю тройку. Но для моего уже такого раздутого тщеславия мысленно я уже представляла, что учусь в университете на соответствующем факультете. И тут, естественно, все мысли рушатся, все мечты рушатся. К тому же родители очень наседали, они тоже уже витали в облаках и видели меня как минимум переводчиком, очень успешным, выдающимся. Я очень сильно переживала, нервничала, расстраивалась. У меня была проблема со здоровьем в то время. В общем, я 10 лет примерно больше терял память. И в конце уже забыл всех друзей. Они уже устали со мной знакомиться, приходили, знакомились заново. Я их не узнавал. В следующий раз приходили, опять забывал. В общем, они потом перестали приходить, и я их вообще забыл. И, в общем, лет 28 я, сочинил такой стих «Может, Бог еще поможет», в котором так унывал, в общем, почему дети знания набирают, а я теряю, почему такая судьба. Но в итоге, после этого стиха, Господь сделал так, что у меня сначала резкие ухудшения пошли, головная боль, в общем, рука, нога отнялась, ловила тело, лица. Срочно отправили в столицу, обнаружить, что такое. И обнаружили 2 опухоли, которые раньше не видели до этого. Их вырезали. Оказалось, что у меня диагноз, видимо, неверный был поставлен до этого. У меня память ухудшалась от этих опухолей. Они на меня давили на память. И потом зрение тоже у меня ухудшалось одного глаза из-за нее. Их вырезали, все нормализовалось. Глаз восстановился, рука, нога вернулись, и память, главное, восстановилась. Я, в общем, Богу, конечно, был благодарен и захотел узнать, кто он вообще. Поподробнее начал изучать, и Бог начал постепенно через книги мне открываться. Я начал видеть, что в других религиях там совсем неправда, и совсем, видно, что там не Бог вообще. В буддизме там вообще Бога нет, например. У меня возникли проблемы с жильем. На это время мне пришла в помощь подруга, которая попросила меня на время пожить, пока я не найду себе другое жилье. И в первый же день, когда она меня пригласила, сказала такие слова: «Пусть невесте приснится жених. Скажи это перед сном». Что я и сделала.
Я думаю, что и многие другие девушки этим раньше баловались. Думаю, что это многим знакомо. Но я это произнесла и увидела сон. Во сне я увидела большую книгу, старинную, коричневую такую. Открыла, а там «Отче наш» большими такими буквами на старославянском языке. Что это, я так и не поняла тогда. Мы с подругой мило похихикали, посмеялись и как-то этому всерьез значения не придали. Но потом, так как в моем роду все татары, бабушки, дедушки читали намаз, я решила, что нужно изучить Коран. Несколько лет я читала намаз. Я все это изучила, потом я занималась йогой. И однажды в 2019 году я поехала в Индию. Также там искала Бога, ходила по индусским храмам. И однажды, также зайдя в индусский храм, я бросила туда монетку. И в эту же ночь мне снится сон. Я открываю книгу, а там написано, как держать рождественский пост. Написано, что каждая душа является христианкой. Еще второй сон в эту же ночь снится, что же ты наделала? Ты поклонилась падшему ангелу. Да. Это известие меня очень сильно разочаровало. Я проснулась и поняла, что я делаю что-то не то. Я начала изучать эту историю про падших ангелов. Опять в руки взяла Библию. Я поняла, что не нужно было этого делать. Через какое-то время мне попалась Библия. Я ее начала читать и была удивлена, была просто в каком-то и в страхе Божьем, и и восхищение после прочитанного. Меня поразила высота учения вообще христианства. Любите врагов ваших, благословляйте проклинающих, отношение к ближним, к милостыне. В общем, вообще это было ни на что, ни на одну религию не похоже. Меня очень удивило, поразила личность Иисуса Христа. Он исцелял, воскрешал мертвых, вся природа ему подчинялась. Его ученики были простыми людьми, он сам был из простых. И слова, которыми он говорил, «Я есть истина, путь и жизнь». Я и сравнивала многие моменты даже с исламом, допустим. Я знала, что пророку, допустим, Мухаммед в такой-то ситуации, была одинаковая ситуация, когда блудница пришла к пророку Мухаммеду, и он разрешил ей родить и потом повелел ее побить камнями. А Христос, когда ему привели тоже блудницу и сказали, что нужно было побить ее камнями, он сказал, что кто без греха, тот первый бросьте камень. То есть где оно милосердие? В исламе или в христианстве? И так прошло 3 года после этого сна. Мне снова снится такой же сон на эту же тематику. На этот раз было намного серьезнее. Ко мне пришли покойники, хотели меня утащить за собой. Их было много. Я всеми способами хотела, конечно, жить. Почему-то была уверена, что если они меня сейчас утащат за собой, я уже не проснусь. Так получилось, что я начала молиться известными мне молитвами, которые у меня обучала бабушка. Я молилась мусульманскими молитвами. Они не помогали. Эти покойники знали, что я молюсь. Они видели мой страх, и они смеялись надо мной. Их эти молитвы никак не трогали, не устрашали. Более того, они пытались исковерковать арабские молитвы под свой лад и даже показывали мне, что знают о том, что я внутри себя молюсь. И тогда я в отчаянии просто сказала себе, когда-то же мне снился сон, и я почему-то не выучила эту молитву «Отче наш». Может быть, она бы мне сейчас пригодилась бы. И вот когда я об этом подумала только, все покойники упали вниз головой в земном поклоне и не смели поднимать головы свои, будто бы поклонились тому, чему я произнесла, то есть Отцу нашему. И появилось очень много церковных свечей, горящих. И на этом сон завершился. А на тот момент я еще ходила на курсы практической психологии в один клуб. И там сказали, что привезли какой-то чудодейственный аппарат по снятию стресса. Я решила пойти и воспользоваться услугами, к тому же они были бесплатные. Прихожу в этот центр, дергаю дверь за ручку, она не открывается. Я не поняла, в чем дело, потому что накануне я была, все было в порядке, меня приняли. Я решила, заглянуть в соседний кабинет и узнать, в чем дело, почему никто не работает.
Открываю дверь, а там сидит в кабинете молодой мужчина. Я не успела заглянуть, он произнес какую-то странную фразу. «О, сила привела». Но так как я была в очень расстроенных чувствах, я не обратила внимания на то, что он говорит. Хотел бы уже уйти, а он предложил свою помощь. Сказал: пожалуйста, можете поговорить со мной, я тоже профессиональный психолог. Раз человек предлагает, надо воспользоваться. Прошла, мы стали беседовать, я рассказала ему свою проблему. Он стал отвечать на мои вопросы, комментировать, объяснять эту ситуацию. И уже сейчас я понимаю, что он делал это с точки зрения православия. Но на тот момент, естественно, об этом не знала, но мне очень нравилось то, что он говорит. И вот в процессе беседы я себя поймала на мысли, что он говорит, это то, что я давно хотела услышать. Так вот, фраза за фразой я стала задавать другие волнующие меня вопросы и поняла то, что я наконец-то нахожу ответы на то, что меня волновало. Ответы на свои волнующие вопросы. Конечно же, я проснулась в холодном поту, в ужасе и страхе и стала искать вопросы, на которые никто мне не мог тогда ответить из моих близких, родственников, подруг. Я почему-то пошла в церковь. Заходила я не сразу, стояла возле ворот. Иногда вот просто приходила и уходила, потому что я не знала, к кому обратиться, как сказать, что сказать. Я не знала, как отреагируют на то, что я засвидетельствую свой сон. Я не знала, что мне делать с этим. Но однажды я набралась смелости и зашла в сам храм, а там была служба. Я так в конце службы стояла, никого не смущая, просто наблюдала. И мне в душе как-то было хорошо от этих молитв, от ладана, от благолепия икон. И я ушла. Мне было хорошо, необъяснимо хорошо в душе, как будто я была в раю. Позже он рассказал о том, что это православие. Так я впервые о нем узнала, об этой вере. И он сказал мне о крещении. Он впервые рассказал мне о крещении. И как только я об этом услышала, я больше ни о чем не могла думать. Мне очень захотелось креститься. Но он сказал мне, что нужно подготовиться, что не все сразу. Мы стали готовиться. Я приходила к нему в свободное время, мы беседовали. Он помогал мне готовиться к исповеди. Мы тщательно прорабатывали все грехи. Я до сих пор помню, перед глазами у меня эта газетка, где он вот на краю писал страсти, грехи. Вот, просил меня вспомнить, было ли что-то в моей жизни из перечисленного. Я сидела, тщательно думала. И где-то он со мной занимался, наверное, может быть, 2 или 3 месяца. У него есть друг, знакомый священник. Он договорился с ним и привел меня на крещение. Это было очень запоминающееся событие. Я очень благодарна Господу, то, что Он позволил совершить это таинство в сознательном моем возрасте, когда я помню практически, наверное, каждое мгновение. Это было очень впечатляюще, с полным погружением. А на следующий день он меня привел на причастие. Честно сказать, после крещения я чувствовала себя не очень хорошо, это мягко сказать. У меня было ощущение, что меня расчленили на куски, потом сшили эти куски, и у меня вот места швов болели. Я чувствовала себя ужасно. Меня ломило вообще все. Как-то я не могла понять, что у меня болит, душа или тело, или все вместе одновременно. Но после причастия от этого не осталось и следа. Я всем желаю пережить эти прекрасные ощущения, переживания. У меня было такое чувство, что у меня выросли крылья. Мне хотелось петь и танцевать одновременно. Нет таких определений, которые могут описать благодать, которую человек испытывает по причастию. Далее я уже искала этой радости, но не находила в меру. Когда я снова приходила в тот храм, я снова ощущала в душе радость, покой, мир, того, чего не хватало мне в моей религии. Я твердо решила креститься. Тогда я зашла в иконную лавку и сказала: я хочу креститься. Подозвали батюшку, который дежурил в то время в храме. Он был неописуемо счастлив. Конечно, он спросил, кто я, откуда я, почему я такое решение приняла. Ну, я ему засвидетельствовала свой сон. Он мне сказал: я очень рад, что ты пришла к Богу. Он тебе долго стучался в твое сердце. И все-таки нашел отклик в твоем сердце. Он много чего мне объяснял. Я даже не знала, что Иисус является Спасителем. Я по-прежнему думала, что
Иисус это пророк. Я не понимала значения Троицы, я просто хотела креститься. Я знала, что там Бог просто какой-то своей женской интуиции. Вот когда он меня спросил, кто такой Христос, я сказала, пророк вроде бы как, кто такая Божья Матерь Мария и все такое. То есть у меня были большие пробелы религиозных вопросов, потому как учит христианство, и то, как смотрит христианство на Иисуса Христа, на Божью Матерь Марию, на Святую Троицу и прочее. Конечно, я не могла ответа найти на эти вопросы. Мне батюшка благословил читать сначала. Книга была, по-моему, называлась «Закон Божий». Выучить 4 молитвы нужно было. Я это все проделала и уже с легкостью и уверенностью покрестилась. Мне исполнилось 14 лет, почему я решила задуматься о крещении. Мы с мамой жили в Северном Бутово, всей семьей. Мы переехали в Северное Бутово, сейчас метро Дмитрия Донского. И как-то с мамой шли с рынка, и мимо проходили церковь. И я услышала пение Богородицы, и мне очень понравилось. Предисловие, что до этого нам всегда рассказывали христианство, на крестик нельзя смотреть, говорили раньше. Мне было страшно смотреть, но все же меня это очень интересовало, особенно когда я успела пение Богородицы. И так время прошло, я встретила супруга, он, к сожалению, умер, в аварию попал. И пришла так к вере. В итоге, ближе к концу, я примерно 1,5 года изучал разные религии. Все больше и больше мне Бог открывался истинный, я к нему склонялся. В итоге, в общем, последняя ступенька была та же ступенька, что и первая. Я вспомнил эту художницу, отыскал ее в интернете, встретился. И она мне в итоге подарила книгу «Как стать христианином». После прочтения я сразу же пошел крестился. И начал духовный рост. Потихонечку пришел к молитве, потом к правилам чтения, потом к постам и все остальное. И продолжается до сих пор рост. Надеюсь, Бог не даст мне сойти с этого пути спасения. И в один из самых критических таких моментов я как раз повстречала духовника, с которым я начала работать над собой, я начала идти ко Христу и возрастать в целом вере, становиться духовно сильнее. И с тех пор я уже несколько лет иду таким путем. Очень многое в моей жизни изменилось. Я сама изменилась как человек, трансформировалось сознание 100%. И что раньше, когда я не была осознанна в религии, что сейчас, когда я уже все полностью осознаю, это мое желание, не желание родителей или окружения. Я понимаю, что это истина. И я видела чудеса определенные. Меня Бог спасал из разных критических ситуаций. И о многом мне рассказывал духовник, так что, даже если брать в расчет это, я бы никогда не смогла усомниться в истинности православной веры. С тех пор я начала ходить в православный храм, и все молитвы, которые я читала до крещения, они были, но Бог меня слышал, можно сказать, не слышал. А вот с тех пор, как я покрестилась, это я жила мертвой жизнью, а сейчас я стала живой. Это такое ощущение. Я чувствую внутри Святой Дух, чувствую, что Царство Небесное внутри меня. И молитвы, которые сейчас читаются в храме, коллективные молитвы, я чувствую, что они имеют огромную силу. Мы много молимся о помощи нашим воинам для СВО. Молимся, чтобы они быстрее закончилась война. Также молюсь я сильно за свою семью, за своих детей. Я чувствую, что Бог слышит мои молитвы. Но такого не было до того, как я покрестилась. То есть я чувствую поддержку Бога. Бог меня так сильно любит, что если вы делаете шаг к Нему, то Господь делает 100 шагов к вам. Через какое-то время, когда я поглубже узнала, я приняла решение о крещении. Но дальше я поняла, что очень много разных течений в христианстве. Мне какой-то период времени потребовался, чтобы узнать историю. Узнала, что есть там баптисты, всякие пятидесятники, в общем, протестанты, католики. Через какое-то время поняла, что церковь истинная православная, которая создана 2000 лет назад самим Богом, Христом. К Богу я пришла, когда умер у меня супруг. Извиняюсь. Не когда умер супруг, а когда у меня супруг попал в аварию, его положили в реанимацию. И ко мне подошла бабушка и сказала, что сходи в
церковь, поставь свечки, закажи службу, Господь помилуй. Исповедуйся, причастись. Я подошла к батюшке на службе, и он сказал: слушай, это моя была такая первая исповедь, такая большая. И я начала исповедоваться, на что батюшка тогда сказал, что будем готовиться к смерти, а Господь поможет. Конечно, я тогда очень расстроилась, разозлилась даже где-то, что как это батюшка так может сказать. Откуда он знает, что у меня супруг умрет, он уже в реанимации. Но, к сожалению, действительно, Господни пути неисповедимы. И так мой супруг умер. После этого я начала ходить в храм, причащаться, исповедоваться. Потом переехала сюда, в Подольск. Конечно, спустя в 2012 году я сюда переехала из Москвы и немножко отошла от Бога. Потом заново как-то пришла к Богу, решила просто поддержать. Была чисто случайность, но я думаю, что случайность не случайна. И вот с тех пор я не оставляю веру в Бога, пытаюсь, иду. Конечно, я только начинаю свой путь. И дай Господь, не закончу этот путь. К крещению я пришел, конечно, со временем. Я приобрел книгу Евангелия. То есть мне ее дали. Старушка дала, когда я подходил у метро Войковской, вот здесь, в Москве. Мне дали книжку, и она говорит: ну, возьми и почитай. Я взял и почитал. После этого у меня стало интерес все глубже и глубже. Я стал словари искать, нашел другую Библию, побольше, где все есть, не только Евангелие. И таким образом я как бы шел к Богу, уже изучая 15 лет. Ну и в итоге я был готов к крещению. Когда я пришел, крестился, я уже сразу стал христианином. И вот с первого же дня я стал читать «Отче наш», я стал уже как будто, сами подумайте, я 15 лет шел, и уже когда я принял, я уже стал сразу христианином. И с того времени я начал служить Богу. Хочу заметить, что я был татарином, и как принял крещение, вы знаете, я не перестал быть татарином. Просто когда ты начинаешь, там такие слова в учении есть, прежде всего думайте о Царстве Небесном, а все остальное приложится. Поэтому, когда ты начинаешь идти по пути Господней, и твой уровень поднимается, и поднимается, и поднимается, тебе уже не до нации, ни до братьев, ни до сестер, ни до кого. Только Бог, Иисус Христос. Только Слово Божие, чтобы оно пребывало в тебе. Поэтому мы живем и питаемся вот этим Словом Божьим, Евангелием. Я каждый день читаю Евангелие, каждый день псалтирь, книги, которые меня духовно обогащают. Поэтому я живу с Богом от первого дня. Мне часто задают вопрос, каким образом, для чего, почему я стал христианином. Я отвечу, что, конечно, никто меня не наставлял, не направлял, не советовал, чтобы я стал христианином. Это был мой личный выбор. Конечно, я читал книги, религиозные книги, как, например, Коран, Библию, и я понял, что христианство ближе лежит в моем сердце, что в христианстве я нашел для себя истину. Поэтому это мой личный выбор. Конечно, я не только христианство принял, но также стал священнослужителем. Конечно, для большинства людей казахского народа это считается как-то ненормальным, потому что если ты казах, ты должен быть мусульманином. Хотя бы я сказал бы, что основная религия казахов – это даже не мусульманство. Мусульманство тоже пришло со стороны и навязало свои религиозные обряды, обычаи. Можем также свидетельствовать о том, что многие казахские племена были христианами. Поэтому христианство не чуждо казахскому народу. Конечно, для нас преподает ту историю, которая для кого-то может быть удобно, чтобы люди во что-то верили. Христианство, которое, конечно, распространялось, также широко практиковалось и жило на территории Казахстана, оставило очень много археологических свидетельств. Многие казахи приняли ислам и теперь думают, что основная религия казахов была всегда ислам. Но, копаясь в истории, мы находим, что это не совсем так, что очень богатая христианская история у казахов, казахского народа. Мои родственники отреагировали очень агрессивно, очень негативно, ругали сильно родители. Я струсила. Мама очень сильно кричала, требовала, чтобы я сняла крест. Когда она увидела на мне крест, она так кричала: Господи помилуй, это было ужасно. Мне было ощущение, что содрогается весь двор. Я прям даже видела выступающие вены у нее на шее. Я испугалась, к сожалению, да.
Крест я сняла. Ну, верить как-то я продолжала, но вот грех был совершен, что сделано, то сделано. И вскоре у меня как-то вот началась депрессия. На меня накатило сильное уныние. Меня никто об этом, к сожалению, не предупреждал. Я очень много плакала. У меня было ощущение, что открыли краны, у меня слезы просто вот текут и текут. Мне это страшно надоело. Я не видела выхода. Я позвонила этому человеку, своему знакомому психологу православному, кстати, тоже крещеный татарин, и сказал то, что я больше не хочу этим заниматься. Ну, он бросил вот такую фразу, что, дескать, ну, хочешь умирать, умирай. Он имел духовную смерть, конечно. И как-то мы на этом разошлись. Конечно, я иногда порой себя чувствую немного белой вороной среди своего окружения, потому что это в основном мусульмане, татары или представители других наций. Меня не всегда понимают, но пока что на моей памяти никто мне не говорил: ты не татарка, потому что ты христианка. И что самое главное, я не чувствую себя татаркой меньше, потому что я не мусульманка. И вообще мне кажется, что это даже хорошо, что я нахожусь в такой среде, где христиан меньше традиционно, поскольку это учит меня терпению, любви к ближнему и больше относиться с пониманием к людям с другой позицией. Еще это может быть такая возможность побольше рассказать о вере кому-то. И когда я рассказываю о христианстве своим друзьям-мусульманам, они меня всегда внимательно слушают, им интересно. Для меня это никогда не было препятствием, то, что я христианка, чтобы продвигать мою культуру национальную, изучать историю, рассказывать об этой истории представителям других наций. Никогда не мешало мне быть частью штаба татар Москвы, в деятельности которого я принимаю участие определенное. И для меня самое главное, что моя семья меня поддерживает, мои родственники мною гордятся, и никто не смотрит на тот факт, что я христианка, допустим, а они нет. Более того, среди моих сестер и братьев, двоюродных, троюродных, уже нет мусульман, потому что все мои дяди и тети женились, вышли замуж за русских. Также один мой дядя крестился. Все отнеслись к этому с пониманием. В целом у меня очень понимающая семья, родня, и никто бы никогда не стал переманивать на свою сторону или осуждать. Что было потом? Конечно, без искушений не обошлось. Родные это сразу не приняли. Им это давалось тяжело, потому что я ходила уже в храм, я ставила дома иконы, я носила крест, я совершала крестные знамения, я говорила для них непонятные слова «Господи, благослови», ну и тому подобное, что было непривычно мусульманской нашей среде. Конечно, враг не дает человеку, так скажем, принять спасительное действие, которое совершалось во имя Христа, во имя спасения души. И нападал мой враг через моих родственников. Слава Богу, все это прошло, со временем они тоже поняли, что Иисус наш Спаситель, Он есть Мессия, на Него нужно полагаться. Спаси всех Христос и Божья Матерь. Надеюсь, моя история была поучительная. В моей семье нас 5. Сестра, мне сейчас 50, брат, ему 48, сестре 42, другой сестре 40, а мне 37. 38 в сентябре было. Крещённый из нас только я и Эльвира, она под именем Марина крестилась. Родители у меня татары чистокровные, они сначала переживали, думали, я впал в секту, потому что они так же, как я, верили, что, школьная теория, это, в общем, что религия это отсталая ерунда, очень ненужная, навязанная. Как сказать, полувера это такая, в общем. Но сейчас они, после того, как увидели, что я положительно изменился в лучшую сторону, они уже перестали переживать, наоборот, сейчас меня подталкивают, не забудь в храм сходить, помолись но сами пока еще не пришли. Я не знаю, придут ли, надеюсь, конечно, молюсь за них. Я учусь на иконописца, намерен Господу посвятить всю жизнь, потому что искренне благодарен Ему за все, за и болезнь, за эти годы болезни, и особенно за исцеление, конечно. Что касается родственников. Все мои родственники, я принял христианство. Через 5 лет все они приняли христианство. Вот все мы христиане. Внуки у меня 5 внуков, они все христиане. Жена, 2 дочек, они тоже все христиане. И уже, возможно, немало моих друзей, которые приняли христианство по проповеди, и которые еще есть, колеблются. Вот таким бы я особенно пожелал бы, чтобы они прислушались к проповеди, которая будет звучать из
уст раба в Господе Иоанна, если на то будет воля Господа. И прислушались, и сделали для себя выбор. Кто бы это ни был, татарин, без разницы, казах, узбек, русский, все, кто колеблется и живут без Бога. Желаю вам всего доброго, сохрани вас всех Господи и будьте здоровы. Надеюсь, мы еще встретимся. Но, как выяснилось, он продолжал за меня молиться, просил священника, который меня крестил, тоже за меня молиться. И всех своих друзей, знакомых просил молиться обо мне. Вот так продолжалось где-то лет 7-8. У меня продолжались духовные поиски. Я читала одну литературу, другую, 5-ю, 10-ю. И Господь посылал каких-то людей, как мне тогда казалось, случайных. Например, я в подростковом возрасте ходила в художественную школу, и моя подруга тоже захотела туда пойти, и мы там познакомились с молодым человеком, который передал мне книгу о святом Серафиме Саровском. Я на тот момент ничего не знала об этом святом. Но, тем не менее, прочтение этой книги, оно оказывало определенное влияние на мою душу, и она начинала немного пробуждаться. Потом опять происходило какое-то искушение, я снова забывала об этом, и потом снова что-нибудь почитывала. Мама моей подруги близкой давала мне читать Евангелие, которое потом, к сожалению, мои родственники выкинули. Очень грустно от этого. Я помню, читала Евангелие, и вот эти строки, где Господь нес крест, и эти страдания его на кресте. Сижу, плачу у себя в комнате, заходит брат, я такая вся в слезах, жутко неловко и стыдно перед братом, что он меня застает в таком состоянии, душа обнажена, открыта. Потом опять как-то снова забывалась. Как приняли мои родственники, когда я принял христианство? Конечно, негативно. Для них это было необычно. Они боялись разговоров со стороны, сплетни, боялись, что люди будут теперь смеяться на нашу семью, что якобы сын их предатель веры. Это, конечно, возникает из-за того, что у людей мало грамотности. Грамотность о истории, о том, что на самом деле христианство – это не чуждо казахскому народу. Ислам, можно сказать, чуждо казахскому народу. Потому что, если даже взять на территории Казахстана и племена казахские, у них были разные религии. И христианство, и тенгрианство, как мы называем, язычество, вера предков. Все равно, конечно, люди верили, что есть Бог один, Творец, Создатель, тот, который создал всех и вся, тот, который заботится обо всех. Но то, что в последнее время, то есть начиная, можно сказать, с 18 века, наверное, стали более активно внедрять мусульманство к народу. И советское время, когда запрещалась любая религия, конечно, у казахов не было духовного роста, религиозного роста. Поэтому они в данный момент, может, мало знают о своей христианской истории. И у меня случилась влюбленность, несчастная любовь. Молодой человек как-то играл на два фронта, оказывал знаки внимания мне, и в то же время встречался с другой девушкой. Я очень из-за этого тоже расстраивалась сильно, много плакала. И на фоне всего этого у меня возникло желание пойти в храм. И наконец-то я решилась. Пошла туда. Был какой-то праздник, было много народа, я помню до сих пор. Осенью, наверное, по кругу Божьей Матери. Я помню, что это было осенью. И, мне как-то становилось легче, я помню, что мне становилось легче. Я вот так приходила, уходила. Помню, был период, когда я снова зачитывалась какой-то эзотерической литературой. И на фоне этого, если кто знает, эзотерика, она очень сильно расшатывает чувственную сферу, как сказать, суть нашей души, что ли. Так как истинных духовных переживаний нет, то у человека сильно зашкаливают эмоции. Его эмоции становятся, так сказать, крайне нестабильны. Меня там начинало бросать то в смех, то в печаль, как-то вот так вот. И кто-то мне сказал, я не помню, то ли какой-то священник, то ли тоже православный психолог, что в храме все это восстанавливается, все это стабилизируется. И при очередном каком-то эмоциональном таком нестабильном фоне я пошла в храм. Стояла до тех пор, пока я не успокаивалась. И вот так постепенно я стала ходить в храм. Много, конечно, было всяких сопутствующих обстоятельств, там и с учебой тоже. Я из довольно скромной семьи, у нас нет особых знакомств специальных, нет больших средств. Мне очень давалось
трудно поступление. Я поступала сама. По-моему, лет 5, что ли, или тоже не помню, 8. Каждый год, я помню, поступала. Еще ведущая с клуба практической психологии, которая нас там вела эти тренинги, она как-то обронила фразу, то, что я, говорит, не понимаю людей, которые из года в год поступают. И они оказались пророческими для меня. Оказалось, что она про меня говорила. У меня прям так все и вышло. Из года в год поступала. Естественно, все это сопровождалось стрессом, переживаниями. Все вот это накладывало отпечаток. Несчастная любовь, учеба, вера и храм мне очень помогали. Помню, я как-то шла мимо храма, а там был плакат с надписью, строка из Евангелия. «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, я успокою вас». И вот когда я прочла эту фразу, у меня как будто какой-то свет в душе. Душа озарилась каким-то светом, и меня очень потянуло в храм. Я зашла и стояла в ожидании, что где же этот покой, который обещали. Тут же обещали. Где же этот покой? Я очень нуждалась в душевном покое. Вот, оказалось, что надо так жить. Нужно жить по заповедям, посещать литургию, молиться в храме, исповедоваться, причащаться, соблюдать заповеди. И действительно, обещанный покой обретается. И даже больше. Светлая, тихая радость. Повторюсь, зовут меня Резида. По национальности я татарка. Родственники у меня, пусть не очень ревностные мусульмане, но когда стоит выбор, они склоняются к исламу. В общем, я очень счастлива, что я христианка. И да прославится Господь в наших добрых делах. Еще у нас есть в нашем городке служение милосердия, где у нас есть гуманитарный склад. Мы собираем помощь нуждающимся в категории гражданам. А мы являемся волонтерами. Делаем чаи, травяные сборы для воинов СВО. Собираем одежду для жителей Донбасса. Помогаем нуждающимся категории граждан, многодетным, одиноким старикам, бабушкам. В общем, наше служение, оно расширяется и процветает. Благодарю за внимание. Самое главное, что для меня было очень важным, то, что я недавно начала изучать родной татарский язык. И когда я его начала изучать, я попала к православным татарам на фестивале Сабантуй, который проходил. И мне предложили поклониться иконе собора татарских святых. Я перекрестилась, подошла, поклонилась. И просто пошли слезы. Пошли слезы, очищение. Я предлагаю девушку, может, вам водички, может, вам конфетку. Но это настолько было мощно. Я стояла и плакала. Это настолько было мощно, что я просто прочувствовала всех тех в роду моих предков, которым было запрещено, которых наказывали за христианскую веру. И моя вера после этого стала еще сильнее. Я очень благодарна Богу, то, что привел меня к тому, чтобы изучать родной язык, изучать родную культуру и при этом быть православной христианкой. Слава Господу. И еще такая маленькая деталь этой истории, случайное в кавычках совпадение. Вот когда меня крестили, мне дали имя Рафаил, которое в переводе означает «исцеление Божие». Я это узнал только через несколько лет, что это означает «исцеление Божие». А священник, который меня крестил, он вообще это про меня, про болезнь ничего не знал. Вот так случайно Рафаил оказалось имя не случайно, именно Бог дает имена. Здесь уже нет сомнений. Поэтому оно мне имя дорого, мне напоминает, как Бог меня к себе привел. В моей жизни произошло тоже было чудо, очень такое для меня знаменательное. В 16 лет, с 1 по 9 класс я занималась спортом. И в 16 лет, когда было соревнование, мне повредили сделали по-женски травму. И, к сожалению, мне сказали врачи, что я не смогу иметь детей. Но так как я девушка молодая, и я думала только об учебе, и я не думала, что не осознавала, что это все так серьезно, не смогу иметь детей, значит, не смогу, не переживала.
Но когда пришел период выйти замуж за супруга, я ему сказала, что я не смогу иметь детей, призналась честно. Что супруг сказал, что ничего страшного, чужих детей не бывает, мы возьмем из дома малютки. И проходит год, и меня Господь Бог дал ребенка. Салам всем. Военнослужащий Российской Федерации, точнее Красной Армии, офицер боевой, имею ранг боевых действий. Медалей нету особо, не заслужил. Учился, родился, вырос в Славянском регионе. Там же меня крестили. Мулы, увы, не было, поэтому меня не обрезали, короче. Больше, в принципе, добавить нечего. Сейчас я московитянин. Прописка у меня подмосковная. По национальности я крыша. Всем алга, будь здоров. Христос воскресе! Мессих Терлеп Терган. Я православная татарка. Родители меня назвали Альминур, а в крещении я получила имя Аллы. Я родилась и выросла в Москве. Почти все, очень многие из моих родственников тоже крестились. А сегодня день особый, Радоница. Мы вспоминаем тех, кто уже отошел к Господу, кого нет с нами. И в их числе мои православные родственники, моя мамочка Роза, крещение Раиса, которая крестилась 88 лет, прожила более 90 лет и причащалась, и также справляла Пасху. Моя сестра Абель, Екатерина в крещении, ее тоже, она давно умерла. Я всегда вспоминаю своих близких. Мой племянник Руслан Рустик. Хочу пожелать Царствия Небесного. Нам всем помнить, что смерти нет, раз мы с Богом. Христос воскресе! Мессих Терлеп Терган. Спасибо, Господи. Такие чудесные иконы, необычные. Здесь подписано на разных языках, я вот два слова буквально скажу. Вот эта икона через тем, что 4 языка подписаны. На славянском, на татарском, на славянском, на армянском и еврейском. А почему? Дело в том, что, скорее всего, святой Феодор Болгарский был по национальности либо армянин, либо еврей. Он был иерусалимлянин и был совершенно таким для тех мест, ну, как там написано, гостем. То есть он приехал в то место, проповедовал и был убит за проповедь. Вот. И известно, что он в Твери строил храм, и там тоже был, скорее всего, выходец из Византии, с ним земляк, возможно, ну, скорее всего, земляк его, да. И вот поэтому было решено подписать на 4 языках. Спустя 7 веков были найдены чудесным образом его мощи при раскопках в том месте, где он был убит. Но они еще не возвращены церкви. И вот они были найдены, там проведены экспертизы, много экспертиз. И эти экспертизы также подтвердили, что генетически он был, скорее всего, армянин или еврей. Ну, или вот грек из тех вот мест. Поэтому вот мы и подписали по-славянски, по-татарски, по-армянски, по-еврейски. И тем самым показав вселенскость церкви, что во Христе нет ни Елена, ни Иудея, все во всем Христос. А вот здесь подписано на 3 языках. На славянском, татарском и чувашском. Это Авраамий Болгарский, мученик и чудотворец. На чувашском вокруг нимба. Дело в том, что чуваши — это прямые потомки волжских булгар, которые сохранили язык. Вот тот агурской подгруппы, тюркской группы языков. И особо почитаемый святой, конечно же, чувашский, это Авраамий Болгарский. Но он также почитается и татарами, потому что часть болгар, они вошли в состав казанских татар, и также почитается русскими, то есть это один из, по-моему, 11 домонгольских, татарских святых, которые были канонизированы. То есть вот такая интересная история святого Авраама Болгарского, она не полная, долго сейчас не буду рассказывать, на конференции, думаю, мы об этом поговорим. А здесь икона святого Александра Невского и хана Сартака.
икона Святого Александра Невского, а хан Сартак рядом изображен без нимба. Хотя очень интересно, что хан Сартак был по свидетельствам христианином, и он управлял русским улусом, там была такая должность, управляющая русскими делами в Золотой Орде, около 10 лет. И он дал максимально, еще до Менгу Тимура, он первый, кто дал Русской Православной Церкви такие льготы и защиту, покровительство, которое потом сыграло значительную роль. И он покровительствовал Александру Невскому. И был христианином сам. Сартак был христианином. Изначально он был, скорее всего, христианин, принадлежащий к Ассирийской церкви Востока, центром которой был город Мерв. Но потом, когда произошел отрыв воинов Батыя от тех центров, то они естественным образом влились в состав православной церкви. То есть здесь было у нас несколько митрополий, то есть сначала их было 2, потом их стало 6 митрополий на территории Золотой Орды, Константинопольского патриархата. И вот Александр Невский, он один из тех, кто основал Сарайскую епархию в русской митрополии. И вот если есть сведения, что Сартак, который дружил с Александром Невским и покровительствовал православию в Золотой Орде, он был в Ассирийской церкви Востока диаконом или даже священником. Но при дальнейшем уже своем пребывании здесь, и скорее всего он принял православие, то он был просто мирянином православным, и был убит, по свидетельствам армянских историков, он был убит его дядей, ханом-мусульманином по вероисповеданию, за веру во Христа. Как раз после того, как его назначили в Каракоруме следующим правителем Золотой Орды после Батыя. И вот он был убит, буквально там вот он только около года поправил всей Золотой Ордой, хотя до этого он был вот около 10 лет управляющим русскими делами. Вот. И вот хан Сартак, по всей вероятности, может считаться мучеником Христа ради, за Христа. Принял мученическую смерть. Также принял такую же смерть за Христа следующий хан, либо сын Сартака, либо его брат Улакчи. Точно так же, будучи убитым дядями за то, что исповедовали веру во Христа. Об этом мало говорят, но здесь он, конечно, у нас изображен без нимба, хотя мы вот в душе надеемся, что он тоже мученик Христа ради, за Христа, за веру во Христа. А святой Александр Невский тут наш один из основных святых, почитаемый на Руси и на всем Востоке. То есть это тот святой, который выбрал путь не подчиниться римо-католическому Западу, не подчиниться римскому папе, который предлагал принять католицизм, римо-католическую веру, соответственно, отклонение от православной веры, и обещал защиту. Вот Александр Невский отверг эту защиту и выбрал путь Востока. Почему? Потому что в то время, когда образовалась Золотая Орда, там было значительное количество христиан и в руководстве, и среди населения. И эти христиане, они были ближе, вот опять-таки учитывая тот факт, что отрыв был от вот этих центров, от Мерва, они были практически вот уже вошли в православную церковь. И те, которые не были христиане, они потихоньку принимали православие. Это кыпчаки, татары, которые объединились вот и создали вот этот татарский средневековый этнос. Они принимали православие, это был такой процесс. И некоторые свидетельства говорят, что они уже все были крещены, некоторые говорят, что они переживали переходный период от язычества к христианству. И какие-то там группы были мусульманские, но эти группы были связаны в основном с государством Хорезм-Шаха. Тоже были воины тюркские, которые просто несли военную службу у Хорезм-Шаха, и они принимали ислам. Вот такая прослойка тоже была.
но в основном все-таки преобладали христиане. И вот Александр Невский, понимая это, понимая, что Орда будет православной, он выбирает этот путь восточный. Более того, там еще был закон Иса Чингисхана, или конституция, если по нынешним, который гарантировал свободу вероисповедания, кроме манихеев и кроме сатанистов. То есть вот этим смертная казнь, а остальным свобода вероисповедания. И его выбор оправдался, выбор святого Александра Невского. Хан Мингу Тимур, который, нет сведений, что он был христианин, но его уже дочка вышла замуж за святого, прославленного в лике святых, святого Феодора Черного, ярославского святого, родила сыновей, которые также прославлены в лике святых, то есть внуки хана Мингу Тимура, также канонизированы в лике святых, Константин и Давид. И много есть святых, которые татарского происхождения, татары, татарского происхождения. Тот же самый Петр, царевич Ордынский, это вот самый один из ранних принявших православие царевичей. И самое интересное, что последний Касимовский царевич также прославлен в лике святых, как местно чтимый святой Иаков Касимовский, блаженный. Вот об этом мы на конференции Спасибо, Господи. говорим. Спасибо. Ну что? Слава Богу. Слава Богу. С вас икона. Мне тоже нужно копию. الله أكبر الله أكبر الله أكبر Oh
Масиху Кама. Машиах Кам. Христос Анести. Христос Резурекции. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! И küktagi atabız damlı buluktursun isimin sinin Bilsin başalı versinin Yerde de küktagi çabulsun erkin sinin Bugün günlük hükmeyimiz ne bir bizge Burçlar bizni geçir Bizde bizge burçlı bulganlarga geçirgeni gül Bizni aldanır gayri ciberine Yamandan kutkar bizni Şükür ata hakemuz geruhka Vida gerçekten gümülden gümülge Amin И худая лыка, и худая лыка, и худая лыка